Стёпка, как так получилось, что у тебя с утра болела спина, сейчас ты сидишь за рулем, а? Так часто бывает. Не знаю, как мне здесь проехать. Слышь, братья. Что делать? Ну не знаю, сигналь что-нибудь делай уже. Здорово. Езжай, Здорово. езжай. Ну они так классно кушают. На! Я не могу, не позволяет совесть. Мне вот легче так делать. Стёпка попал тут в коровий замес, блядь. Мы уже тут. Только вот развернулись, столик поставили. Накатили по соточке. Вот наш моторчик. Новенький совсем. Сейчас буду пробовать его заводить. Взяли шестерочку. Ханхай. Шестерочка. Сетку взял. Вот лодка лежит. Сейчас будет. Вот наш больной идет. Сейчас попробуем завести, посмотреть, что будет. Мне кажется, в умывальнике. В общем, новости у нас такие. Поставили мы Ханхай, лодку. На удивление завелся прямо вообще с первого раза. Работает тихо-тихо. Я сколько видосов пересмотрел. Везде жалобы на громкий звук, на то, что вообще он прям орет. И заводится с первого раза. У меня вообще все получилось. Я только бензин залил, хлоп, и все, со второго, с третьего раза спокойно завелся. В общем, немножко уже обкатались. Сейчас я вам Степку еще покажу. Степка там у нас стреляет по куропаткам. Не знаю, где он только их нашел. Степка, ты кого там пытаешься убить? Кого? Спина у него, видимо, уже прошла. Нет. Которая с утра болела. Ну-ка давай. Ты по кому стреляешь? По дереву? Нет, там банка стоит. Там банка стоит. Давай, стреляй. Опа! Бах! О! Ты в дерево попал? Нет, банка. Молодец. Короче, Степка у нас тут стрелок. Сейчас я вам еще лодку покажу нашу с мотором. Сейчас, одну секундочку. Вот наша шестерочка. С Нептуном. Стоит еще, не глохнет. Это вот ее холостые обороты. Вообще не слышно нифига. Там струйка из-под мотора. Сперва думал, что это бензин течет. Это, оказывается, охлаждение вытекает. Вот. Ну, уже часа два, наверное, она работает без остановки. Мы уже 2 или 3 рейса уже сделали по Кубани. Сейчас еще поедем. Вот, мотор, я доволен прям вообще просто, не знаю, по сравнению с тем, что был, 2.5. Как он орал, каким он был громким. Это вообще просто подарок просто, абсолютно. Как мотор, Степка? Очень классно. Ну, ты хоть нормально покатался? Я еще раз собираюсь. Давай, катайся. Пока не стемнело. Прикол, Степка сел на мель. Посреди речки Кубани стоит. Лодку пытается снять с мели. Ну давай снимай, Степ. Давай, двигай ее. Здесь караси плавают. Так лови. Мель может резко закончиться, и лодка уплывет. Аккуратненько иди. Все, стоп. Давай запрыгивай в лодку. Запрыгивай, аккуратненько. Все, и поехал. Моряк, бля.